Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України. Львівські Карпати у себе вдома, у Львові на стадіоні Україна. Команда приймає Шахтар-Донець, Турана – 3-3! неймовірний футбол, неймовірна ничья. Давайте, друзья, про все мы с вами будем говорить по порядку. Львівські Карпаты 4-1-4-1. Стартовая распознавалька Львьской команды Лупашка, главный тренер команды в воротах. Домчик Педроса Бабогла, пара центральных защитников, Полигенька Мирошниченко по флангах, Гарси, опорный певзахисник, Танда Чачи, атаковальные певзахисник, Шах Костенко по флангах, Таневис у нападе, Це стартовая Ливских Карпат, Шахтер Донецк, главный тренер команды Орда Туран, 4-1-4-1 стартовая расстановка команды Донецка, Дмитрий Резник в воротах, пара центральных защитники Валерий Бондар, Грам, Азаров, Яхим Канопля по флангах, Гомес, опорный пивзахисник, Артем Даренко, Георгий Судаков, атаковальные пивзахисники, Педрини Невертон по флангах, Такуан и Ильясу Нападе, Це стартовая расстановка Шахтаря Донецка. Друзья, давайте говорить про сам поединок, про сам футбол. Команда с Донецка, Шахтар, завладела команда инициативой, обещала Володил мячем на старте матча пригадается на удар в выполнении а, Георгия Судакова на 8 улий а не матч, судаков Георгий Судаков нанес на удар на его 8 улий не матч Шахтердонецка такой поливу флагву Невертон передача на Георгия Судакова Георгий Судаков пятка видает передачу на Невертон Невертон Удар поворота, гол Гоу Забывай Донецк. 9 улий не матчу Невертон Після гениально, гениального паса Георгия Судакова мяч говорит э, Ливийский Карпат. Э, Георгий Судаков выполняет э, шикарный пас Пиэтой, И, наверное, он это а бразилец. 1-0 стоит Раконок. И Шахтар Донецк, в принципе, не пана команда с Донецка играла. А Лавийск и Карпат выникаются и моменты. 18 17 -мм го матчу Гарсия выводит на новую позицию. Немец удар по воротах и гол. 1-1. Зревние Терахунок Левьяны. Забывая гол Невес. 1-1 Стерахунок. Хорошая прошла атака. Ну и я бы, друзья, бы выделял бы Невес. Экио Биграф. Грамма 1-1. Дуже здорово исправьте. А Вдается, бежать очень сильного защитника Грама выходит на удар позиции Невертон. Пропаши, не Невертон, МНС. <laughs> СБ-1-1, Карпаты забывают. Команда с Донецка. Буквально через 5 хвылы, мы уже свою атаку. Ихим Конопля подключается по профангу флангу. Подача Куан голова Удар головой. Гол. 2-1. Шахтар Донецк. Снова Бабардо. 1-2. Стоя рахунок. Не Ихим Конопля, а снова ассистуя на Куан Элис. Плюс-минус схожие мячики. Команда забыла ворота. Эпицентр. же Врывание Ихим Конопли. С правого фланга. Подача и Кон Элиас пробивает головой и забивает, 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 забивает гол. Куан Элиас 2-1, Шахтар Донецка. В другую тему матча выходит парад. Команда с Донецка дуже здорово делала. Были моменты на третий мяч. Алан не удалось отрузить Донецкому, что раз и моменты реализовать. И Ливьян, и знаете такой створил моменты. У Ливьян был момент э не О, вы знаете, да, не паны був на сорок без перчих, вон штраф ногу. Улыб попаречки, беж сочай добывання, и не вдаеться Карпатам види и всякий же момент створить ливьяны. Первый там завершается рахунок один-два, Шахтар Донецк перемогает. на другой темп у Карпат выйдет Перера, Фёдор, Карабин, Брунинник, Краснопир, у Шахтаря Донецка выйдет алисан Сантана, Сантан, Олега черетька Коля Матвенко, Глушенко наш вет. Руси. Тайм номер два. Я вам друзья, так хочу вот сказать, что Лильский Карпаты мне не дуже сильно сподобалось. В другому тайме у Карпат э, был было больше владения мячем. Ливская команда больше атаковала, створювала моменты. И справді, друзья, я вам кажу, Карпаты дуже здорово выглядел. Да, у Шатаря Донецка також были моменты, и команда с Донецка мало моментов. На третьем мяче Карпату здорово выглядал. Его села Друзья, 77 го на матчу. Стандарт. Друзья, стандартное положение. Улийский Карпат, штрафный подает, карабин, подача, Брунини, удар, гол, гол. Друзі, я помилився, це було 57-го, голови в матчі 2-20 забиває гол-Карпат, я друзі, помилився. Друзі, я щось все переплутав. Так, да, Карпат, забить гол, але цей гол не буде зараховано на 50. шестерный матч, забыв футболист Карпат. Мирошниченко забил. Да, Мирошниченко на 57-й минуте робот рахунка матча 2-2, а гол Мирошниченко судья скасовывает через офсайт. Да, друзья, Мирошниченко как раз забывая гол, через офсайт гол судья отменяет. Друзья, как еще на 57-й хвилине гол Ливских Карпат был отменен, то через хвилин 20 никто, друзья, никто! гол лиских карпат не меняя. Никто! Карпаты атакует. атакуют карпаты, атакуют на погано. Э -э, дуже хорошая идея атака у лиских карпаты. Э -э, набирайте хит Лилья на флангу, передача. Подача. Скидка. Удар. Гол. 2-2. Бруни не принесли. Передача. Карабина. Зривня Ерехуну. Кумачи. 2-2. Львивские Карпаты. На 77-й хвылине. Выходить. Упирает. И снова Донеччане. Буквально через пять хвилин вид повидается и атакую. Передача Бондаренко, Артём. Опонятия в Вильнизоне. Передача на Алисон. Алисон. -гол. гол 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 Гол. гол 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 Команда с Донецка. Забывая ще один мяч ворот. 3 32. Фантастический матч, друзья. Фантастический матч. Шикарная передача Бондаренко и Куан. Провожен Куан Элиса. Алисан Сантана забивает 3-2. И по этим отличениям мчается в контратаку на весь 79 не матч. Швед. Удар по воротах. И по взвороту бывает Мариан Швед. Дуже хороший был момент у команды с Донецка. Сим хвилин, друзья. компенсация суде. 90 плюс первый на матч. Карпат атакует. Подача вид Педроса. Удар головой. Красный Друзі, це ти тві. Друзі. Краснопір робить рахунок у матчі 3-3. І на цьому цей неймовірний матч завершиться. Друзі. Ну це щось було, знаєте, щось якийсь, просто, якийсь неймовірний трилер. І справді, друзі, відбувався. Донічання тричі виходили вперед. І причому, нібито. Забили. Треба відігрались, потім через 5 хвилин Донічання знову забили. Карпаты в виде игрок с друга. Команда с Донецка. Снова забываю гол. Команда с Донецка. 3-2. Алла Краснобир на 90-й обеспечивающей хавлы. Не письменно висит Педроса. Головой пробивает Краснобир. И робот пиццоку в верху. матче, ребят, 3-3. Карпаты и Шахтар Донецк расписали невероятный футбол. Друзья, если смотреть статистику того матча, то у Шахтара была перевага тришки там за Володинем, тришки больше было ударов, 3-ки больше было ударов в площину. 10-9 по ударах перевага Шахтара Донецка, 5-4 за ударами в площину перевага Шахтара Донецка. В Володине 52 на 48, абсолютно таки на чем. мячем. Закутываемые друзья, чтобы вы так разумели, Права у Карпат 5-3. Тут Карпат из Львова показали просто какой-то неимоверный футбол. Я вам, друзья, так хочу сказать, футбол был просто неимоверный, не краще футболист матча, я даже, друзья, не знаю, кого выделять. Не тут можно и в Карпатах выделяты, и у Шахтера Донецка можно выделить. Ну, честно, даже, друзья, я не знаю, кого и брат знает, не лучший матча потому что справді стиль футболиста, еще у Карпат, еще у Штерем Донецка, а, знаете, дуже хороший матч и выдал дуже хороший матч. Друзья, мы сегодня побачили один из наихранимых матчей, не справдя, да? Дорогие, четыре тому назад, в другом туре Александрей, с Донецком помните, то есть я перемога Александрей, да, 4-3, Там был в третий тур, да, чемпионата Украины. Ой, сегодня 3-3. Шахтер Донецк расписывает ничью с э, Львовскими Карпатами. Значение а, второй очки и 4 очка у Шахтер Донецка. Коваливка это Динамо Киев и такими лидерами. У них по 6 очок. Вот. А, ну и, друзья, команде с Донецка. Команде с Донецка потребно будет нас догонять. Команде с Донецка. Придеться, друзья, нас догонять своих соперников. Ну, а Ливиана сдобывает свой первый зальковый пункт в чемпионате Украины нынешнего сезона. Карпатам за добра, Шахтарю Донецку добра вам, друзья. Добра вечер, господи, это боже. Нагоны, бережите себя, будьте счастливы. Всем до побачения, всем до новых встреч. Пока, друзья, будьте счастливы.